Вот мы едем по трассе Мариуполь-Запорожье. Не доехали даже еще до Розовки. Буквально от Мариуполя 40 километров. Как тут вообще можно ехать вообще вот? Значит, мы, партия Рух Новых Сил, обращаемся к областной власти с тем, что хватит воровать деньги. Хватит воровать деньги. На сегодняшний день, вернее на прошлый год, на 2017 год, было выделено в 3,8 раз больше денег, чем в 2016 году. О чем это говорит? О том, что дороги были на порядок лучше должны быть, а они хуже. Значит что? Воровство. Повальне воровство. Але за цими дорогами ще є таке місто, як Маріуполь, де живе 465 тисяч мешканців міста і 100 тисяч переселенців. Ви розумієте? І в 20 кілометрах від нас іде війна. 18. Тому ми будемо робити ці акції до тих пір, поки ми не побачимо, що дороги в нашому напрямку ремонтуються, хоча б для початку.